Силаева. Силаев продал, изъял нашу землю в 90-е. Сурахматов, мы к нему претензий вообще никаких. Никаких нет. Хорошо, чем вам помочь? Ну, отменить вашим... Какой есть законный механизм отмены? Пока не знаю, вчера мы вчера мы буквально у меня собирались. Да? Вот люди проходили, мы позвали компетентные органы, которые этим занимаются, УЗР, юристов. Хоть Мы им какой-то дали документ. задание. Ага. Они должны вот на днях дать свое заключение. Вы только вчера, дальнейшему обратились, получается, в акимят? Никто к нам не приходил. Куда мы только не обращались, никто к нам не подходил. Вам было обращение от них? Было, вот, пожалуйста, вот Нет, Галина. я сам лично к ним приехал позавчера, да. получается. Вчера позвал себе. Сейчас, извините. В чем суть конфликта? Расскажите для наших зрителей. Наш участок земли без нашего ведома в 97 году за подписью Силаева был изъят и передан частной строительной компании. В 2001 году было постановление мэрии, которое обязывало компанию застроить участок в течение 3 месяцев, решить с нами вопрос о компенсации, в течение 6 месяцев предоставить проект постановления. И, значит, за какое-то время уже сделать что-то строительное, работы какие-то. Это где находится участок? Это находится по Хумбаева, напротив детской клинической больницы, не доезжая микрорайона. Вот смотрите, представители мэрии говорят о том, что, что вы сразу с митингами приходите, почему другие меры не предприняли и не делали? Я расскажу. Дело в том, что в 2018 году было письмо, скажем, последнего хозяина, это ОСО РДК Групп, о том, что мы должны в течение месяца освободить территорию, о том, что мы им уже задолжали более 3 миллионов сомов за то, что мы стоим на их земле. Мы подали в суд на разбирательство. По, скажем, судебных разбирательствах по делу никаких движений не было. Суд предпочел сторону потерпевшего, скажем, и не восстановил сроки подачи искового заявления. Мы проиграли межрайонный суд, также городской. Решение выносилось буквально за 10 минут. Зашли, вышли уже готовые. И также Верховный суд. Вот буквально вчера они приехали к нам снова с письмом с большим, поставили охрану свою и сказали, что въезд на территорию закрыт. Гаражники, поэтому выходят на митинг и просят отменить постановление. Это решение в каждом постановлении, подписанного Силаевым, Усеновым, есть пункт, где написано, что мэрия вправе отменить, в случае конфликтных ситуаций, вправе отменить свое решение постановления. Здесь я вижу, что 500 гаражей. Защитим Джаву, вы говорите. 500 гаражей, это около 2 гектаров земли. Да, могу показать проект, у меня есть. Лучше озвучите полную фамилия, имя захватчиков. Кто, да? ОСО РДК Групп в лице одного человека, Данияров, Акенов Данияр Усен Аманкулович. Здесь же 649, а 646 постановление о чем? О предоставлении? Об изъятии. Нет, во временное пользование. 649 это корпорации. Да. Получается, что это предоставил еще Керимкулов в 2001 году, 18 лет назад. Да, и никто не знал. А почему 18 лет назад никто этим не занимался? Не было уведомления, абсолютно никакого Получается, уведомления. корпорация Джалабад продала второй, Он не строился по сей день. Да. Он вносил арендную плату
за фактически, за пользу, просто за предоставленный участок. А фактически он не начинал, только собирать... Акенов вы имеете, Данияр Акенов? Акенов, Данияр Акенов. Кто он такой, кем он является? Ну, бизнесмен, наверное. Я не Вот эти люди приходили, получается, вчера. Вы как-то объясняли, пытались разъяснить? Да, мы именно с ним встречались, с бизнесменом Данияром. Он говорит, никакой компенсации с его стороны выплачиваться не будет. Да, по решению суда. Я полноправный владелец данного Как земельного. будет решаться этот вопрос? Ну, не знаю, мы вчера только буквально встречались. Мы дали задание юристам УЗР, который занимается предоставлением земельных участков по городу Бишкек. Сейчас они отработают и скажут свое заключение по решению данного вопроса. Кем являетесь представителем? Зам акима Ленинского района Асхат Карымбаев. По вашему району? Да. Они позавчера только ко мне, я к ним приехал. Нет, вот 2001 года Получается, вообще смотрите, ни налоги, ничего не оплачивались по 2007 год. И с седьмого не года? отбирали. Это же условия, это же Да, арендные да, условия да. остались РДК групп. Там оплачивали до 2009 года, потом они исчезли на 10 и они лет. начинают говорить о том, что они все оплачивали, а мы при этом... ну я ни к занята, чему. зачем вы звоните мне, Чолпонбек Баке, пожалуйста. Они появляются в нынешнем году через 10 лет. Это все 2 гектара, да? Да, ну там Это верхний джал или нижний? это нижний. Там более дорогая земля. Вы поймите одно единственное. Сколько там гаражей стоят уже 30 с лишним лет. Нет, пускай 50, я говорю, 30 с лишним лет. Мы там стояли, никто, это еще при Советском Союзе, как говорится, было. Мы не против ничего, это муниципальная земля. Вот. Поменялся, ладно, хозяин там появился, то да сё. Но никто не приходил, никто ничего не говорил, что он оплачивает, не оплачивает. Только вот в прошлом году осенью стало известно что-то. Вы выходите к мэрии, а не к суду, который принимает решение, что они... Сюда. Они не хотят Никак. Приняли решение, я так понимаю, ту сторону. Ну вот, Вот Назгуля, Белпанбетка, она из БГА. Назгуля, детишку возьмите с собой, вас ждут в парке Панфилова. Али Чайджи, здрасте. После техинспекции вас ждут. Спасибо. Мы вас поздравляем, коллеги, с назначением. Спасибо. В чем чиновник? Сейчас я расскажу. Ой, что творится. Она нам все расскажет. Галича тоже как бы нам сделает сюрприз. Но вот странная такая ситуация. Получается, что люди получили землю еще при Советском Союзе. И по идее, наверное, у них первенство, да? Наверное, им надо все было логике предложить, выкупить землю или что-то сделать. Ну, получается, люди не знали, и вот как снег на голову появляется строитель. Давайте Гулю послушаем. А? Документ было, да, вы говорите сейчас? Да. У нас вообще гаражи наши 72 года. Мы вот лично купили гараж, отец купил гараж. Это была выделена земля горосполкомом еще в 67 году. И вот после этого, вот сколько мы просуществовали, нам, понимаете как, вот сейчас мы выясняем, что в 97 году у нас изъяли землю, а в 98-м нам присылают пакет документ на оформление нашей земли, значит, в аренду. Мы приезжаем оформлять, нам не оформляют. И вот это тянется, вот мы сколько раз ездили в акимиат, в мэрию, не оформлялось ничего. Нам не давали просто, без всяких объяснений, отписки давали и все. И вот, ну, думали, ну ладно, муниципальная земля, 5-10, а получается сейчас такое, вот с сентября месяца пришел РДК Групп, перекупил эту землю, и теперь нас просто выгоняют с этой земли. Они собираются что-то там строить? Многоэтажное? Вы знаете, он сам не, он не подрядчик. Значит, сначала он говорил, что он будет строить дома, потом, значит, говорил, что будет больницу строить какую-то. Ну, в общем, в итоге мы не знаем, что он будет строить, но он не подрядчик, это раз. В довершение ко всему, значит, сейчас он нас как бы это... Да. Да, говорите. В довершение ко всему сейчас он просто нас закрыл нам гараж на цепь и никого не впускает в гараж. Мы не можем... Да, мы не можем пользоваться гаражами. Вот выезжайте, а если заезжаете, пишите расписку о том, что вы до 1 июля вывезете свои гаражи,
Я вам даю $200 на это. Все, никакой компенсации, ничего, абсолютно. Хочет давать, да? Нет, он не Ну, хочет. это же его добрая воля, никто его не заставляет даже эти $200. Вы понимаете, просто там в пункте вот этого 606 постановления, которое мэрия выдавала на эту землю, да, там в случае конфликтных ситуаций и незастройки этого, там, в принципе, они должны расторгнуть этот договор, по идее. И потом, значит, уже кто приходит, с тем люди договариваются на компенсацию, потому что капитальные гаражи есть, не только железные, понимаете? Их вывести очень сложно. Спасибо. Давайте мы людей тоже поспрашиваем. Да, с какого года вы владеете этим гаражом? Ну, лет 5, наверное. Лет 5, да? Да. Ну, не самый старый, имеется в виду в плане того, да? Вы у кого-то покупали этот гараж? Да, покупал. И там же было какие-то документы должны быть. Вы знаете, я взял без всяких документов. Вот так. Не знаю почему. Продали. Все. Купля-продажа давали. Да, перед тем, как это давали купля-продажу, все. Почему ветеранов авиации? Потому что эти гаражи предоставлялись ветеранам авиации? В городе Фрунзе предоставлялись. Ну нет, просто дед был пилотом. Да. Сколько вы уже владеете? Ну, не знаю, сейчас я вам точно скажу. Нет, гараж стоит у меня где-то с 95-го. 95-го? Да. Ну, достаточно много людей вышло, я так понял. Вы... Это какого канала? Мы в прямом эфире ведем. Вы что сейчас требуете? Можете, кто больше всего хочет озвучить? Вы встречу с мэром требуете? На плакатах у нас все написано. Но если это решение суда, мэр что он должен будет делать сейчас? Мы считаем, что решение суда было неправильное. Он должен... Мэр же не может отменить. Ну, надо какое-то, он, наверное, имеет влияние. Он должен же следить за правильностью решения суда. Даже какие-то меры он должен же принять, правильно? Люди же не просто так вышли, правильно? Так я понимаю, вы исчерпали все возможности судебного разрешения. Конечно. То есть там шансов не осталось никаких. Да. До Верховного суда дошло. Да. У нас в июне еще будет. Есть ли адвокаты? У нас зашли сейчас адвокаты. Они зашла в мэрию. Я так понимаю, просто людям не дали оформить участки, да? Вот женщина говорила. Если бы у них была возможность, они, конечно, бы оформили их бы. И давно в их собственности было. И поэтому... Джалабад, ну, как бы сказать, этот земельный участок к рукам прибрала, скажем так, а потом еще были какие-то, хозяева этого участка. А гаражный кооператив никто об этом не предупреждал. А потом получается так, что мы крайне остались. Отсюда и все. А почему вы думаете, что такое решение справедливо было суда? Кто-то за этим стоит? Вот пишется строительная мафия. Кого вы имеете в виду под строительной мафией? Даже мы не знаем, кто там рядом строится. Вы были там у нас? Того человека, их строится, я знаю. Который сейчас нас выгоняет, не пускает в гаражи конкретно. Охрану сменили. Должно быть все равно какое-то компромиссное решение. Да. Какая-то компенсация. Но не так же, вот, допустим, вот месяц я вам дам и уезжайте. Раньше же было как? С момента подачи объявления или что-то 3 месяца, правильно? Но же физически невозможно за месяц убрать 500 гаражей. Но это нереально. Ну, насколько я понимаю, у вас еще идут суды. Правильно? Вот кто-то говорил, что последний суд скоро будет, да? Вы говорили, суды идут? В июне будет еще суд. Ну, я конкретно не могу там сказать. Люди просто, которые у нас ходят по судам, наша инициативная группа, она сейчас в мэрию зашла, активисты наши. Обращаться, а то как-то получается мы как бы никто. Хотя мы этими гаражами пользуемся уже по 20-30 лет. Но вы сейчас не можете пользоваться этим гаражом? Нет. Да, нас сейчас туда не пускают. Да. Заблокированы, да. Еще завтра собрание в 10, не завтра, 2 числа будет собрание, РДК приглашает групп. Ну, чтобы, наверное, да? Да, он чтобы до конца уже свои условия скажет, как там компенсация будет, как там как. А вот Галина еще может вам более конкретно объяснить. Не запустили слуги народа. Все, нет. А кого только запустили? Ну вот зашел председатель, заместитель и еще одна женщина, и все. А меня не пропускают. А кому запустили? Мэру? Не знаю, куда они пошли, никто ничего не говорит. Только вот участковый местный записал мою фамилию, имя, отчество. Для чего, не знаю. Адвоката не видела.
Вот так у нас служит народ. Вы какое консенсусное решение видите, компромиссное между этим строителями и это? Чтобы что было? Потому что по решению суда это его, получается, теперь участок. Мы хотим хотя бы компенсацию. Компенсацию хотите? Хотим компенсацию нормальную, не $200, которые По рыночной стоимости, да, так понимаю? Ну вот как вы оцениваете примерно рыночную стоимость? Потому что, скорее всего, он тоже смотрит сейчас, чтобы вы указали. Капитальные гаражи у нас стоят, вы извините меня, капитальные гаражи стоят $1000. Ну, это же мы должны их развалить просто, понимаете, и оставить. Мы же вкладывали в них деньги. Согласитесь? И подвалы у нас есть. Мы там и картошку хранили, извините, потому что мы живем в квартирах. И вся консервация там была, потому что негде хранить больше. Вы же понимаете? А даже те же железные гаражи, вот куда мы их поставим, если мы живем в Джале, в микрорайоне, у нас парковок нет, стоянок нет. Куда ставить будем? Куда мы их вывозить будем? Только на металл? На металл только сдать? Металлические, кирпичные гаражи, да? Никто же это не собирается компенсировать, что вы это строили. Нет, вот у нас кирпич. Вы же сами рейдерским путем его не захватывали, эти, правильно? Ни у кого-то не... Это Фрунзенский горисполком давал земельный участок. Еще в советское время, да, давали вам? Мы покупали, специально бланки были, все подписано, все было официально. У нас наш гараж, да. На 49 лет, да. Вы же знаете, какое положение у нас с парковкой в Бишкеке. Программу «Мир» смотрите, прославились на весь мир, что очень действительно сложное положение. А здесь все-таки у нас организованная парковка. На своем примере я в 2015 году купил гараж за $1500 капитальный. Родственники сложились, помогли. Сейчас у меня просто-напросто отбирают его. Куда я технику свою дену, как я рассчитываться буду теперь с родственниками. Что мы можем на нашу пенсию? На нашу пенсию. Вы знаете, еще такая у нас проблема. У нас в Джале, в Верхнем Джале были тоже гаражи и парковка. Их поубирали. В Среднем Джале была автостоянка, ее убрали, построили дом. Это вот все под дома. Не предусматривали. В Нижнем Джале тоже была стоянка, сейчас будут строить дом. Вот все машины у нас находятся перед домами. Сейчас вот проехать скорая или пожарная, или что-то случится, невозможно. У нас уже отполовинивают детские площадки под автомобили, потому что ставить негде. Правительство не думает, архитектура не думает о том, что где парковать машину. Вы же понимаете, это город. В домах у нас уже бардак сильнейший. Я не знаю, скоро судиться будем по дракам, убийствам на придворовых участках. Если вот не примут решение сейчас на уровне мэрии, что вы будете, продолжать митинги? Конечно. Вероятно, да. Если не будет каких-то положительных решений. Ну, сейчас, смотрите, с телекомпании еще приехали другие. Давайте еще раз тоже поспрашиваем. Сейчас мне предлагали $200. Эти деньги, ну никуда. Понимаете, никуда. Я, например, похоронила мужа недавно. Похороны у нас стоят, сами знаете, да, у кыргызов какие. До сих пор, вот уже год прошел, не расплатилась, да, с долгами. А теперь мне еще вот здесь обворовывают. Вот согласились люди за $200, те, которым этот гараж пришел, извините, пришел вот по наследству, перешел, да, с советского времени. Я его недавно купила. Почему я должна дарить гараж, который купил за 500, дарить за 200? Поэтому я с этим не согласна. А что хочет мэрия построить или же... Там хотят построить какой-то торгово-развлекательный комплекс. А вы это откуда слышали? А вот в постановлении, у нас есть постановление, да, там написано, что хотят построить вот этот развлекательный комплекс, а нам должны, там вот постановление мэрии, что должны выплатить компенсацию, понимаете? Но $200 это же не компенсация, это грабеж. Там большой участок земли, 1,6 гектаров. Понимаете, на этом месте можно много чего построить. Почему вот нас, простых людей, обворовывают? Где это находится? Это находится на Ахунбаева, вот ближе к Джалу, напротив больницы, напротив 3-й детской больницы. Там давно эти гаражи существовали. Раньше летчики там были. А какие у вас планы были там построить что-то или что-то? Мы просто пользовались этими гаражами. У нас какие были планы? Жить планы, пользоваться этими гаражами. Сейчас нас отбирают эти гаражи. Я считаю, что незаконно отбирают. Или тогда уж по договоренности, там, у кого большой гараж, там, хороший, дорогой, там какая-то определенная сумма, у кого-то поменьше, другая сумма, понимаете? Но не так вот, что всех сравняли.
Можно плакаты еще раз вы засните? Да, я так понимаю, что в городе практически не осталось свободного места. И если есть какая-то спорная территория, то, наверное, надо пожелать горожанам, чтобы они срочно ее оформляли. Потому что строительство – это выгодный бизнес. И сейчас забирается любая спорная территория. Оформляйте свои придомовые участки обязательно, те, кто не оформил, потому что вы можете оказаться под угрозой вот такой же ситуации. А знаете, мне ситуация какой напоминает? Напоминает фильм «Гараж». Помните, Георгий Бурков же говорит, герой, я за этот гараж родину продал. Ну да, но все-таки жалко людей, потому что это настоящие горожане, они многие пожилые уже мы видим, да, на пенсии, и, собственно говоря, мы видим, что стоянки уничтожаются, строятся большие дома, но многоярусных стоянок вообще нету. Может быть, стоит обратить архитектуре на потребность такую Видно большую? даже в том, что люди непрофессиональные митингмены, как мы с вами. Они выходят действительно первый раз, пожалуй, и вот за кровные реально свои интересы. Чувствуют несправедливость люди, на самом деле. Это вызывает очень большой это. Сказали, что будет там торговый центр на вашем месте. Насчет застройки мы ничего не знаем, потому что у него постоянно меняются. Предназначение, да? Да, предназначение. Похоже, что он заинтересован только в перепродаже земельного участка, неважно под какую застройку. У него конкретных планов мы не слышали, постоянно разные ответы. Ну вот, получается, он покупал, еще раз, недвижимость не у вас, а у кого? Он уже не первый, он уже не первый. У кого приобретатель? Вот смотрите, вот это что? Это договор. Ну, в смысле, Ну, что это я вы, собственник да? этого Хигай гаража. Эдуард, Да. Это председатель. То есть вот это предмет договора, это обязанности сторон. Что должны делать администрация, что мы должны. Когда вот это Джалабад, потом еще какие-то, ну, не знаю, фирмы или частные лица, вот обидно, нас никто об этом не предупредил. Вот в чем идея, понимаете? И мы хотим, чтобы с нами по-человечески как-то разобраться надо. А тут хотя бы, да? Ну, нормально. Но вы пытались до этого с ними договориться, с этими людьми? Ну, вчера он сказал, вот даже вот в мэрии. $200 это смешно. Я посчитал, говорит, кран-портал это где-то по 12 тысяч, я даю 14, ну $200. Вы сами подумайте. Он хочет убрать еще, за свой счет же он же уберет. Ну вот он и говорит, вот это вот, нет, вот это вот и получается, 12 тысяч, я даю 14. То есть это будет его машина, кран, ну вот это. И а за то, что просто убрать, что ли? А проездные пути, участок-то целиком гектар 80, понимаете? А гаражи-то без подъезда. Я туда что, на вертолете прилетал? Нереально. А вы куда теперь машины будете ставить, если уберут вот это, Возле дома, но у нас мест нет возле дома. Это же еще больше к коллапсу приведет, я так понимаю, правильно? В гаражах. Куда мы вообще отвезем их? В гараже вся жизнь, особенно мужчин. О чем и речь? Там и колеса, и запчасти, и это, картошка, и машины. И старая техника, жалко выкинуть, покупал за деньги. Правильно же? Ну а как тогда? Надо по-человечески как-то это, ну, Если был бы участок, ну как, они выстроили бы гаражи, переселили, разговор нет. В чем проблема? Вот. А нормальное время, вот, ну не месяц, а 3. Ну вот сами понимаете, вы 500 человек за месяц сможете, ну как сказать, убрать? Получается, это судебное решение, что за месяц вы должны все это убрать, да, получается? Нет, Такое закончился. Он предложил добровольно, да? Вчера так вот, я так сколько срок по закону? Ну вообще я понимаю, 3 месяца должно быть. С момента подачи заявления и 3 месяца дается, что потом. А нам всего месяц дали. Вот интересный момент, да, по идее этот участок стоял десятилетия, да. Если арендатор не осваивает этот участок, по-моему, мэрия на протяжении 3 лет, после 3 лет обязана расторгнуть и передать по другому назначению. Однако она никак не реагирует. Он даже, вот мы видели документы, даже не платил за этот участок. Но когда понадобилось, когда какую-то строительную компанию нашел, вы пошли под снос. Я правильно понимаю? Это Никто не предупреждал об этом. Вот когда Джалабад компания вот эта там появилась, сказали бы, ребят, вот давайте вот так. Вот Джалабад
земельный участок этот забирает, вы как-то давайте там гаражи. Я считаю, что решение конфликта может быть заключаться в том, что если застройщик построит вам такую многоярусную, да, стоянку и передаст просто. Сейчас, завтра он это сделает. Стоянками, а подвал не... Если он $200 дает, а не 1000, например. И не более того, а вы про какую-то многоярусную стоянку говорите. Это же место меньше занимает, чем гектар. Ну, какие-то там 5. Построят? И они бы все поместились там, я не знаю, 500 есть. Солнце тогда взойдет, если так будет. Это же затраты, кто будет это делать? Не, ну вы на что решитесь? Вот по $1000 каждому он вас даст, владельцу каждого гаража. На это согласятся жители? Ну, я думаю, наверное, да. Ну, мы еще хотим второго послушать. Второго хотим еще послушать, что он скажет. Он же говорит, второго я буду с вами разговаривать, в 12 часов будет собрать. Да. То есть его условия какие будут? В 12, да? В 12 часов у нас будет собрание. Почему вы на это соглашаетесь? Потому что рыночная цена точно не $1000. Побольше будет. Какая рыночная цена квадратного? Намного больше, да. Намного больше. Дело даже не в рыночной цене. Пусть оставит нас в покое и все. В отношениях. Когда про народ думали вообще? Что вы имеете в виду? Гаражи оставит. Если это его собственность по закону, как он будет оставить? Ну как может быть собственность, если это земля муниципальная? Была. Каким образом она оказалась в частных руках? Да. Тем более, я же говорю, нас никто не предупреждал эти года. Вообще никто не приходил. И то, что надо платить за гаражи, не за гаражи, Получается, не платили за гаражи? Нет, мы свою. За аренду земли. За землю, земельный налог вы платили? Наверное, да. Да? Не платили, потому что реквизита не было. Куда платить? Ну, значит, вы не платили? Десятки лет вы не платили земельного налога? Некуда было платить. Но социальный подоходный, зарплата... За свет платили, за все. Ну, конечно, если бы было бы куда платить. Если оставят. Да, мы бы естественно. Ну, главный посыл такой ваш властям, чтобы пошли на переговоры, правильно? Конечно. Главное, чтобы человек разговаривал. Да, ну, как это нормальное человеческое отношение. Ну, не похоже, чтобы эти люди избегали закона. Если бы у них была возможность, я почти уверен, что они бы платили эти земельные налоги. Ну, не похоже. На деревню дедушки за аренду земельного участка. Ну, это же глупо. Ну, мы за дома платим, за квартиры платим. За все, за гаражи мы платили, мы за электричество платили, за охрану платили. То есть мы ничего, если бы этот земельный налог был бы у нас за гаражи, мы бы не заплатили бы. Но аренда давали возможности оплатить этот земельный налог, так как нам не давали реквизиты, куда оплачивать. Везде все отмалчивались. Вот в чем дело. Я же говорю, и никто не приходил с требованием, не приходил, оплатите земельный налог. Пока мы Ребят, вы там 2 года не платите, это чудо у вас. А тут десятилетия, и все молчали. А тут получается раз и сразу как-то, снежный ком. Все сделано специально. Просто надо с людьми по-человечески. Вот я так считаю. Поэтому власти должны нас услышать. Какое-то решение должно быть принято. Желательно. А можно высказаться? Говорите. Здравствуйте. Эти земли выделяли моим родителям, моему отцу выделили. Мне было лет 13-14, сейчас мне 63 года. Не выглядите. Ну, спасибо. Но имеется в виду, получается, пусть если красной книги даже нету, да, значит, можно все забрать. А вот как живут в многоэтажках, да, 4-этажные при Союзе выделяли квартиры, тоже не у всех земля. Так что их тоже будут с квартир потом выгонять, земля понадобится. Это же несправедливо. Аренду давали бессрочно на всю, так сказать, оставшуюся жизнь нашу и внукам нашим. А сейчас выгоняют нас. Их председатель, насколько я понимаю, зашел в мэрию. Видимо, дождемся его, да? Все-таки должны быстро переговоры пройти, какие-то результаты. Но в любом случае решения не будет. Занятная ситуация. Я советую, опять же, всем горожанам, которые не оформил свой приусадебный участок, оформляйте. Нет сносу гаражам! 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 Нет сносу гаражам!
Кстати, сегодня, наверное, первый день у Каличи Умарлиевой, да? Мы ее застали. Вот, это такой добрый знак. Ну, сейчас она занимается парками, и мы надеемся, что в этом деле дело сдвинется. Я и Мавляна видел, он зашел сейчас в мэрию. Вот, Что-то даже не поздоровался. Может быть, да, нам бы хотелось бы поговорить еще и с мэрией, вот, после всего. Но вот люди хорошо высказались. Ну, опять же, охрана присутствует. Пойдем вот там вот, да, канал? Девушки берут, да? Ну, я напомню, мы были первые здесь. Потом присоединились к каналу. Под аренду. Это к вам, да, относится? По первичным документам 1972 года, конечно, она относится вот к гаражному кооперативу ГСК-9 1972 года. И как развивалась ситуация? Никого не уведомляя, вот именно председателей гаражных кооперативов, никого не уведомляя, она много раз перепродавалась. Но это точно я, например, утверждать не смогу, но председатель ГРС, но там запрос, на официальный запрос они не отвечают. Но по своим каналам мы узнавали, оказывается, что она 3-4 раза перепродавалась. Перепродавалось право пользования аренды, но за большие деньги. Это можно будет выяснить с ГРС. Вот хотим, чтобы они создали комиссию. По решению этой комиссии думаем, что решат пользу народа, пользу гаражников. Кем являетесь? Как? Нет, я являюсь также членом гаражного кооператива. Да. Еще говорили насчет того, что именно постановление мэрии указываются какие-то нормы, требования. Во всех постановлениях мэрии, когда в аренду сдавалось, там ставили условия в течение 2 месяцев разработать план, возместить ущерб по сносу или договориться с гаражниками по возмещению ущерба. И в дальнейшем они должны были платить налоги еще. Но по вчерашним данным УЗР, как вчера вот один представитель УЗР нам показал данные документов, но на руки нам не отдал. Но там четко было видно, что там она платилась с 2007 года по 2009, потом 10 лет ничего не платилось. И вот как пришло новый представитель РДК Групп Окенов Даниар, с этого момента началось платить. Но вы готовы насчет компенсации? Если компания вам заплатит компенсацию, если готовы, на какую сумму? Я не знаю, это нужно будет решать в общем порядке. Хорошо. Мы услышали $1000 компенсации. Я там сразу $1000 дал чат примерно, согласен с этим. Ну вот получается, что 10 лет земельный налог не оплачивался, но когда какая-то компания решила строить дом, сразу же людей попросили, да, на выход. Это ваш первый митинг, да? Первый, да? А вот вас же курирует Ленинский акимат. Почему туда не выходили? Ходили вы туда? Мы не делали митинга, но там было собеседование с Акимом. Что Аким говорит? По-моему, он принимает сторону нового владельца. Да. Может быть, но потому что рассмотрение нашего вопроса ему не очень нравится. По всей вероятности, здесь есть какое-то упущение административное, а ответственность нести возлагается на него, хотя все решения принимались гораздо раньше. И отвечать за предыдущие решения, наверное, не очень хочется. Последний встанем, поспрашиваем людей как-то. Вперед не идут. Да, я здесь буду стоять. В следующий раз, наверное, мегафон вам надо принести с собой, чтобы услышали. Ну, вы что еще предпринимать собираетесь, кроме этого? Есть какие-то шаги? Ждем сейчас, что скажут. Да.
Вся надежда на мэрию. Ну да. Что-то здесь я как участник митинга, но я же не участник митинга. Давайте я отойду. Если бы я был участником митинга, было бы драйва и хайпа побольше. Ну, у Адиля очень большой опыт участия в митинге, надо сказать. И мне кажется, это даже его заводит. Похвалите меня, похвалите. Вот. Я думаю, что ты получаешь большое количество адреналина, когда держишь мегафон. Ну, вот смотрите, Булат, сейчас человек-представитель зашел, участники митинга требуют разрешения ситуации, но мне кажется, даже после переговоров, даже на уровне мэра, решиться эта ситуация сейчас не сможет. В любом случае будет, скорее всего, будет типичная формулировка, что мы будем учитывать мнение горожан и оставят на потом. С учетом того, как будут действовать сами жители. Как вы думаете? Я думаю, будет какая-то согласительная комиссия, и мы видим, что вот такие митинги – это эффективный способ воздействовать вот на мэрию. Мы с тобой снимали... К сожалению. Пятый микрорайон, то есть в пятом или в седьмом? В пятом. Да. Там решился конфликт, отменили. Но я хочу сказать, что мэрия, она в первую очередь должна заботиться об удобстве горожан. Строительство новых домов без строительства парковок, да, вот многоэтажных, но это тоже создаст большие неудобства. Большое количество машин некуда ставить. Люди уже говорят, что даже вынуждены занимать придомовую территорию, детские площадки. Вот как-то это решать надо. И многие парковки, они ушли под строительство коммерческого жилья. Это несомненно вообще. Берут на 5 лет, начинают сразу возводить дом, такие вот случаи были, и только потом им предоставляют землю на 50 лет. Вообще, по идее, должен быть открытый конкурс сначала, решение городсовета, которое бы учитывало мнение граждан, их удобства, и только потом строительство. У нас же во многом делается вот наоборот, и это, конечно, вызывает и приводит к таким конфликтам. А вот вышел человек. Ну, какое принято решение? Вы встречались? Да, с вице-мэром мы встречались, значит, получается, а ВОЗ и ныне там сказал начинать все сначала, с правоохранительных органов, с правоохранительных органов, прокуратуры, от которой мы так и ответа не получили, генеральную и все остальные. Также говорят, только через суд мы не вправе, только пока не будет основания для пересмотра этих постановлений. Там никакой согласительной комиссии не было, да, принято? Они требуют письменных всех вещей, связанных с нашим конфликтом, плюс обратиться в прокуратуру, и если прокуратура посчитает нужным, как называется, акт прокурорского надзора, вот тогда, говорит, мэрия может рассматривать все эти вещи и отменять. Да, согласен, конечно. Что мы снова идем по тем же самым коридорам. Единственное, что там, он дал хорошую нам вещь, задумку, связанную с тем, что все вместе написать в один день, ждать 14 дней и потом уже действовать. Да, опять митинг? Но дело в том, что хоть митинг, хоть не митинг, ворота кооператива остаются закрытыми, этой ОСО РДК групп и его охраной. Членов кооператива не пропускают на территорию кооператива. За личные вещи он в письме пишет, он не отвечает, хотя мы только что, мэр нам сказал, что это ваша частная собственность, и он не имеет права даже прикасаться к ней. Единственное, мы можем написать в суд, каждый из нас может написать исковое заявление против него, что он частную собственность нашу, в данном случае машины, гаражи и все остальное прихватизировал. И все. И что с ними дальше будет, в каком они состоянии, будет целостным или нецелостным, он дал определенное время, убирайте свой металлолом и все, понимаете? Да. В плане действий будет тот, который они советуют? Да, конечно, мы в первую очередь поедем в прокуратуру, правоохранительные органы. Но дело в том, что вот он сейчас предлагает нам уже компенсацию в виде
$200 за единицу, независимо от какой гараж, капитальный, кирпичный, железный, большой, маленький. Хотите, не хотите, вот вам $200 и за пределы кооператива. По генеральному плану, вот там, на этом месте, должен был стоять дом или нет? Ну, этот генеральный план, насколько мне известно, буквально в 2017 году там еще ничего не было. А сейчас, конечно, вот зам акима Ленинского района и УЗР, они предоставили там план застройки. Там никаких соцобъектов, также жилые дома, без никакого. Вся застройка должна осуществляться на основании генерального плана. Если в генеральном плане 2006 года отсутствует участок, не является ли это противозаконным? Да, вы знаете, был представитель УЗР в Ленинском акимиате, и на вопрос зам акима, вы документы принесли по кооперативу? Он сказал, а у нас кооператив этот не существует по документам. До встречи, до следующего митинга или суда. Спасибо. Давайте за Макима мы поговорим, он тоже отвечает на вопросы. Извините, можно будет я тоже, что мы брали? Решите. Люди, чтобы заехать, допустим, к себе туда, в гаражи, они уже, грубо, идут на свой риск, пишут расписки по $200, чтобы, как бы, получая даже деньги. А потом уже согласны, грубо говоря, вывозить, чтобы заезжать и пользоваться своим имуществом в течение хотя бы этой неопределенной ситуации. С прокуратуры ответ ваших писем, на ваши письма ответ привезите. Вот вице-мэр сказал же, потом будем разбираться. Дальше наши действия какие будут. Ну сейчас это судебное решение в пользу РДК Групп же вынесено. Поэтому вы вчера только к нам обратились. И поэтому за ночь мы ничего не смогли сделать. А как вчера? Это же давно уже конфликт длится. Мы обратились в акимиат, нас пригласили в акимиат. Они в 2007 году, оказывается, обращались. А нынешняя ситуация, они позавчера, я только узнал, и к ним приехал. Что у вас творится, потом себе вчера позвал. Да, как наша территория, РДК Групп генерального директора пригласил, и их пригласил. И глазу на глаз мы обговорили. И мы ему сказали, РДК Групп, этому Акену Данияру, дайте нам время, вы пока людей не будораживаете, разберемся во всем, юридические формальности, тонкости изучим, потом сядем, конструктивный диалог проведем. Все? У меня вот к вам вопрос такой. Собственно говоря, мы видели по документам, что 10 лет какая-то компания не платила, да, налоги. Я понимаю, что тогда вы не были у власти, но мне кажется, мэрия могла в течение 3 лет расторгнуть договор. Могла, видите, могла. Может быть, я не знаю. Но может они будут сейчас ссылаться, что у них в тот момент финансовые затруднения были. Возможности не было.